Всем здравствуйте, друзья, в очередной раз. В общем-то, сегодня я решил записать новую игрушку. Battle Block точно будет, он будет примерно завтра, послезавтра. Но пока что я вас порадую новым, так сказать, это не прохождение, но мы просто с вами будем играть. Собственно, игра хоррор, в общем-то. Предыстория, мы с вами начинаем с того, что возрождаемся в фургончике. Собственно, забыл его убрать, но в следующих роликах я обещаю, что этого больше не будет. Так, вот наш фургончик, давайте я вам его покажу. Вот такой вот у нас фургончик, Ghost называется. Собственно, мы с вами Ghostbusters, это охотники на призраков. Вот, у нас вот есть карта, патроны, камеры. Камеры обязательно нужно, чтобы следить за этим чмырем. Вот. Так. Так, оружие. Обязательно оружие. Как же без оружия на этого монстра-то? Собственно, тут у нас есть вот такие вот картинки. Карта есть леса. Вот такая вот. Собственно, все очень страшно. Нет, скипнуть не хочу. Я хочу взять патроны. Вот, собственно, на однушечку у нас брать ружье. Ну что, давайте осмотрим сейчас, посмотрим. Расставим камеры. Так, это свинюшка, не пугайтесь, это свинюшка. Давайте назовем ее Григорий. Григорий, привет. Собственно, вот мы... Это наш район, так сказать, наш пацанский район. Я уже имею представление, как этого мы монстра будем убивать. Убивать мы его будем с помощью ловушек. Собственно, мы зайдем сюда ночью, расставим здесь, собственно, приманку. Сейчас я вам ее покажу, как она там берется. Вот, рассыпем сюда и сюда же поставим ловушки. Он будет забегать, обляпываться об ловушку, и мы тем временем будем в него стрелять. Да, вот так вот мы, думаю, его убьем. Такое вот у нас будет, так сказать, тактика такая. Давайте пройдемся туда. Что у нас там такое? Ага, сюда можно поставить камеру, но я думаю, что нет никакой необходимости. Но давайте на всякий случай поставим. Будем следить за этим всем, за спуском. Я думаю, что он тоже может тут бегать. Обязательно поставим камеру рядом с нашим лагерем. Это просто обязательно. Для чего нужны камеры? Камеры нужны действительно... Вы знаете, для чего нужны камеры. В общем-то, будем следить за всем тем, что у нас происходит в лесу. Давайте поставим ворота. Да, я уже знаю немного карту. Немного поиграл, пообучался. Зачем мне снимать игру там, где я ничего не понимаю? Ну, вот, как-то, ну, это странно. Вот. Там у нас, значит, ворота. Рядом с этими воротами он может иногда тусить. Даже очень много может тусить. Вот, так что думаю... Слышите? Вот эти звуки нам означают то, что сюда лучше не заходить, но мы же с вами очень крутые поцики, мы просто с района. Так что думаю, что мы его замочим, убьем, найдем, просто сделаем с ним все, что нужно. Так, собственно, думаю, еще нужно поставить туда камеру. Раз, два, три. У нас 3 камеры, у нас еще остается 2 камеры можно поставить. Давайте его туда вот поставим, сбегаем, сходим. Так, один тут take rifle, это я понимаю уже. Вот сюда давайте поставим, такое поле открытое. Я думаю, что он сюда будет приходить. Так, ходить ночью, может быть. Вот, так. Так, у нас осталось поставить... раз, два, три, 4. У нас осталась последняя камера. Я даже не знаю, куда ее можно запилить. Я думаю, на Гришу, если его найти. Да, на нем есть ошейник, на который можно нацепить камеру. И, в принципе, я думаю, что можно его найти. Вот. Не, знаете, куда можно поставить? Я думаю, что можно поставить в болото. Потому что болото такая местность, которая, ну, блин, как-то... Блин, у меня есть идея. Давайте вот эту вот камеру мы снимем. Сейчас я вот эту камеру сниму. Почему? Потому что там у нас камера есть, она следит за воротами, и если этот хрен будет идти отсюда туда, то эта камера его увидит. Это же логично. Вот, давайте поставим одну камеру в ущелье, а одну камеру в болото. Да, это будет достаточно разумно, потому что
болото это такое место, куда люди не ходят. Вот. И ущелье тоже, но там, знаете, как-то жутко, когда туда входишь. Так, ты у нас с повязкой? Нет, давайте убивать не будем, потому что мы можем его, кстати, привлечь, я думаю. Наверное, я не знаю, но я думаю, что мы можем его как-то привлечь, и он придет на нас, в наш лагерь, и нам будет плохо, очень плохо. Так, собственно, нам нужно еще пройти. Так, там. Вон туда, да, все туда поставим. Сюда, в принципе, ставить нету смысла. Думаю, поставим куда-то сюда. Вон туда, вон там вот камера у нас. Вон она горит. И есть вариант убить его отсюда. То есть он, ну, с этой будки. Он придет на нас, и мы с этой... Либо он придет на болото. Когда он придет на болото, он, собственно, сломает эту камеру. И мы быстро с домика прибежим сюда в будку и, собственно, высадим его. Но это очень хардкорный вариант, потому что нужно настолько выбрать тактику, чтобы его поймать. Вот. Собственно, охотник здесь не он, а мы. Мы пришли именно за его головой, чтобы нам дали очень много денег. Так, раз, два, три, четыре. Так, у нас еще свободная 5-я камера. Давайте в ущелье поставим. Если здесь на болоте не будет никакой подозреваемости, что он тут где-то был, то мы их переставим рядом с собой. Рядом с нашим лагерем они будут стоять. И, в принципе, я думаю, это, в принципе, логично. Вот. Так что вот так вот. Так. Значит, здесь у нас тропинка к ущелью. Я думаю, туда можно сейчас сходить, в ущелье, и там у нас лежит снайперская винтовка. Вот, и я думаю, туда лучше суваться не стоит, он может на нас выпрыгнуть. Вы знаете, как я это ненавижу. Когда кто-то... Вот уже начинаются эти звуки. Блин, я так не хочу туда идти, но нужно взять снайперскую винтовку. Потому что снайперская винтовка это реально очень круто. Блин, мне так не хочется туда идти. Так не хочется. Просто вы бы представляли, как мне туда не хочется идти. Он может выпрыгнуть на нас в любой момент. Давайте на шифте побежим. И ружье будем держать на прицеле, потому что, блин, вот так прям, как-то тут прям жутко. Еще нужно оборачиваться, это точно. Блин. Слышите, вот какие тут звуки? Я даже второй наушник сейчас одену. И все, погружусь полностью в игру. Уже как-то сыкотно становится. Так, ну что, как говорится, мальчики налево, девочки направо. Я слышу звуки воды, это точно. Так. Звуки воды ведут нас... Сейчас мы так. Тут столько всяких кустов, он просто может зашкериться и все. Так, вот. Ёп. Мать моя честная. Хрыч ты недоделанный. Ёбаный шашлык. Извиняюсь за мат, но я просто... Валим отсюда. Я просто не хочу уже здесь находиться. Я уже поскорее хочу вернуться в свой миленький фургончик, красненький, красно-белый фургончик, с которым... Блин, может быть, в следующей серии мы сходим в ту часть. Потому что я знаю, что уже там будет. Там стоит дом. Есть шанс, что он в этом доме может зашкериться, когда мы туда пойдем. Но я не знаю, друзья, идти ли мне в тот дом, напишите, пожалуйста, в комментариях, пойти ли мне в следующей серии в этот дом. Да. И еще у нас есть дом, вот куда я сейчас смотрю, вон самая нижняя точка, она как-то меня напрягает. Вот честно, я не знаю, что там. Я не знаю, я туда не ходил, видео не смотрел. Я смотрел видео там, где парни ходили вот рядом, но они не ходили в эту злобную красную точку, которая одна. Туда можно поставить камеру, но... Зачем? Что там такое? Зачем она смотрит? Я думаю, мы с вами узнаем об этом в следующей серии. Или, может быть, сегодня сходим, посмотрим, что там. Блин, мне уже как-то жутко от этой игры становится. В общем-то, у нас уже расставлено 5 камер. Вот возьмем ружье в руки. То есть, в руки ружье. Вот. И, собственно,
Я не знаю, куда бы сходить в этой серии. Либо вот в этот дом, который неизведанный, либо в ущелье на правую сторону. А я думаю, что да в тот дом, наверное, давайте сходим. Осталось 20 часов. Блин, мне как-то не по себе. Ох, блин. Ну давайте пойдем до дома, сходим, посмотрим, последим за камерами, потому что мы расставили камеры рядом с домом. Давайте немного последим за ущельем и за болотом. Я думаю, днем он мало ходит, но не знаю, все-таки береженного Бог бережет, как говорится. Так, собственно, тут у нас стоит камера и следит за... это болото, все, это болото, понятно. Уже как-то напрягающая обстановка. Нужно думать, чтобы поймать, собственно, этого хрена, нужно думать, как этот хрен. Мы, конечно, не хрены, но мы лучше, мы... Ух, блядь, как же ты меня напугал, господи, боже мой. Ты такой добрый свинюха, а ты меня так напугала. Ну зачем ты так пугаешь? Ты же тоже добрая. Я уверен, что у тебя тут где-то семья в лесу. Ты ходишь, бродишь, ты же красавчик. Ну, зачем так пугаешь? Ну, ладно, это я сам на него наткнулся, а не он на меня. В общем, пока что у нас все хорошо. Вот, все тихо, все замечательно. Никто ничего не орет, не кричит. И всех таких поблажек пока что нет. Ну и слава богу, потому что на этого хрена нарваться никто не хочет. Даже я просто... Ага, ага, это так, короче, это... Просто я умею разговаривать. Та будка, но там ничего нет, мы ее обследовали. Тут такие кусты, тут просто... Тут он может на дерево залезть или нет, мне интересно. Он вроде бы такой длинный. Ну, вы его пока что не видели, но я видел. Он жуткий, очень жуткий, он страшный. Он... Мне так не хочется с ним встречаться. Просто лицом... Он просто нападает, сносит вам писечку хп и убегает. Просто подлый трус. Крыса. Вот почему он пугает? Почему... Оба, на, Гриша попался. О, привет. Грехан, убивать я тебя, конечно же, не буду. На него можно поставить... На него ну, можно поставить камеру, но нельзя ставить больше 5 камер. Я тебя выпущу, братан. Конечно, выбегай. Ух ты, я прям так подпрыгнул жестко. Нам нужно найти ловушки. А где ловушки находятся? Блин, где ловушки-то? Я не помню. Я уже забыл, где ловушки. Так, ладно, давайте посмотрим за камерами. Что у нас там вообще творится? Так. Когда моргает камера красным цветом, тут у нас кто-то, значит, есть. Она реагирует на движение. Но каждый раз первая камера, она баганая. Она забагала. Она всегда багает и всегда как-то красным цветом горит. В общем-то, это фикс. Нужно пофиксить. Разработчики ложанули как-то. Ну, пока что все тихо. Спокойно. Вот эта вот рябь, она очень мешает. Вот видите, она вот свистнула красным, и все. А то вот мы перешли, а там никого нет. Вот странно как-то. Может быть, это отвлекающий маневр, не знаю. Видите? Она моргает, тут нет никого. Блин. Но самое главное, что у нас есть камера рядом с домом. И есть камера, смотрящая на ворота. Это самое главное. Потому что с воротом этот ублюдок всегда любит походить, что-то там поделать, пошуршикать, прям как-то вот так. Так, это у нас вороны. Ну, вороны — это плохой знак, если они разлетаются. Да, так. Значит, что у нас тут такое непонятное? Угу. Пока все тихо, просто все тихо, спокойно. Слышите? Ёбаный, кто? Шаги. Слышите шаги? Кто там ходит? Кто там? Я отчетливо слышал шаги. Отчетливо. Да ты опять, Грехан, ну что ж ты так пугаешь-то, блин, я так пересрался, господи, боже мой.
Не надо так больше пугать греха. Так, давайте сходим к тому дому. Жутко, страшно, но делать нечего. Нужно идти к своей цели, добиться ее. Так, как бы нам пройти-то? Через какое-то опять что-то подобное ущелье. Рядом с болотом. Ну ладно, посмотрим, пройдемся. Увидим. Я что-то слышал. Или мне показалось, или это мои шаги. Да вряд ли. Ну а тут очень странный лес, очень странный, но мы должны поймать этого ублюдка. Мы должны его поймать. Так, о, тут так, воу. Такая роща. Ёбаный, это кто? Это олень? Бля. Я так пересрался, бля. У меня прям мурашки по коже пробежали, когда я обернулся, и там... Да уж, уже прям до ног уже дошли, блин. Обстановка накаляется. Подходим к дому, нас уже начинают пугать олени. Олени, они красивые, они оленята, они милые, но, блин. Издалека в этой игре они жуткие. Нужно... Да хватит уже! Я опять пересрался. Блин, если я его увижу, я просто буду орать. Просто тут даже олени страшные. Они в жизни, они такие коричневые, они такие прикольные, они оленята, ну почему? Это дом. Мы поняли, что это дом. Я просто факт и логика. Это дом. Блин, звуки. Звуки. Да ты серьезно, что ж ты делаешь-то? Так, сюда можно поставить камеру. Блин, звуки. Fuck this shit. Там дырка. Да не. Да что ты делаешь? Я просто сейчас булки зажал, у меня выключен свет. Бежим, блядь! Зажали глаза, бежим! Берем все, что есть, убегаем нахер, все, до свидания, до свидания, до свидания, до свидания, до свидания, до свидания. Все, я ушел. Там была птичка или нет на окне? Нет. Все плохо, все очень-очень плохо. Да ну нахер звуки утихли. Нет, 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 нет. Как говорится, затишье перед бурей. Это плохой знак. Но самое главное, что мы взяли новую снайперку, что ли? Я думаю, да, новая снайперка. Снайпер Рафл. С ночным прицелом, что ли? Как-то все. Не знаю. Я просто красавчик. Я поступил по-умному. Он напал же... Может напасть тогда... Может быть. Тогда, когда я иду медленно. Но когда я бегу прям... Ничего не понимая. С закрытыми глазами. Он меня реально достал. Так что... Простите. Я не хотел. И... Слушайте, я, походу, неправильно сделал. Этот хрен, он может же реагировать на звуки. Он... Блин. После того, как я выстрелил, пошлась такая как-то... Вот такой вот звук. Блин. Блин. Я плохо сделал. Я зря выстрелил, вообще убил. Он же придет на выстрел, увидит олененка. Там завалено все.
Вот, блин, зря вы лучше бы ходил, я бы мог... Ворона. Я сегодня что-то в приметы верю. Так, хватит, что ты попадаешь-то постоянно, а? Беги. Так, все, мы дома. Все. Мы дома. О май пак. Это было просто... О. Так, ну что, друзья. Я надеюсь, в следующей части мы его найдем, отыщем и сделаем все круче. Я на этом с вами прощаюсь. Мы посмотрели, разведали обстановку. И, в принципе, пока что серии идут нормально. Пока что все хорошо, он на нас не нападал. Вот. Всем спасибо за просмотр. Ждите новые следующие серии. Рейк. Да, я с вами прощаюсь. Всем удачи, всем пока. Ждите новую серию по Battle... Что-то там, Battle Log. Да,